И всем привет-привет, добро пожаловать на мой канал, меня зовут Ебадан, и сегодня я снимаю видео топ-4 лайфхака, как много заработать денег в Adopt Me, потому что сейчас это очень актуально, ведь эти коробочки с обезьянками очень дорого стоят, и вам все эти лайфхаки очень пригодятся. Как видите, сейчас у меня на счету 44 бакса, но к концу этого видео будет намного больше. Ну а мы переходим к первому способу. Ну а первый способ заключается в том, чтобы стать маленьким и взять питомчика. Это очень распространенный способ заработки денег, и им пользуются все. Так что пользуйтесь им, потому что так реально можно заработать очень много денег. Ну а мы переходим ко второму способу. Ну а второй способ заключается в том, чтобы взять какую-нибудь колясочку, например, тройную, чтобы взять много детей, прийти в центр, создать семью, добавить маленьких детей к себе в семью и зарабатывать на них денег. Потому что так вы получите не удвоенная зарплата, а целая утроенная, а то и больше. И так вы сможете заработать намного больше денег, чем из первого способа. Ну а мы переходим к третьему способу. Ну а третий способ состоит в том, чтобы взять вот такую вот лимонадную стойку, поставить ее, допустим, вот здесь в центр города, установить цену не 10, не 20, а допустим 5, чтобы заработать не 1, не 10, а целую 5, потому что так вас будет больше покупать. Или ставим стойку с хот-догами. Это не очень, конечно, рабочий способ, но так можно немножечко подзаработать денежек. Я так уже один раз заработала на один боксик. Но мы переходим к четвертому способу. Ну а четвертый способ состоит тоже с лимонадной стойкой, потому что она вам обязательно понадобится для этого способа. Вот, допустим, мы берем и ставим цену 20. Вот, ставим цену 20. И пишем в чатик, что, допустим, продаю собаку. Собака стоит, там, допустим, 50, уже снежный кот 100 и там и так далее. Каждая редкость свою цену. Но я верну 5, чтобы заработать денег. В общем, и вот так можно зарабатывать на этом способе. То есть просто ставим лимонадную стойку, ставим максимальную цену и пишем в чат, что типа камоновский пэт 50, ункамоновский 100, эрар будет стоить, допустим, 150, вот, и так далее. Ну а сейчас у меня будет розыгрыш. Итак, я уже перешла в генератор чисел, и под номером 1 у нас будет Ксюша, это моя подписчица, под номером 2 это будет моя подписчица Вика, и под цифрой 3 будет мой подписчик Даня. Итак, начинаем. И цифра 2. И победитель это Вика. И что ж, перемещаемся обратно в Roblox. И победитель становится Банан 228753. Так, давайте предлагаем ей трейд. И отдаем ей ховерборд. Поздравляю, ты победила. Ну а тем, кто не выиграл, мы тоже дадим утешительные подарки. Сейчас подождем. И я уже отдала главный приз. А теперь нужно отдать подарочки. Стой, ванила 222355. Предлагаем ей трейд. И давайте ей подарим One Bubble. Это утешительный приз будет. Так, дальше. Так, подписчица что-то написала. Ну ладно. Наверное, она написала, что очень рада. Так, отдаем. Мне предлагают гитару. Ну ладно. Что ж, соглашусь. Все равно Moon Bubble это был подарок. И где-то еще один мой подписчик, где-то у меня в доме. Где же он? Где Даня? Его потеряла. Интересно, где он? Неужели он не получит свой подарок? Может быть, подождать его? Где же он? Я не знаю, где он. Подождите, куда он пропал?
Нужно подождать, ладно. А, вот и подписчик пришел. Так, давайте предлагаем ему трейд. Так, это не надо. Давайте ему подарим, даже не знаю что. Давайте подарим ему колясочку. Да, подарим ему коляску. И ждем, почему он отказался. Он просто отказался, ну ладно. Давайте просто ему дадим, наверное, случайно нажал. Так, давайте ему просто дадим, где это разговор. Все, отдаем. Вот. Подарки были розданы, видео подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте поставить лайк, нажать на колокольчик, подписаться на канал. И всем пока!